Сердце человека – это вакуум, который сотворил Бог. И только он может его заполнить. Тогда человек предпринимает попытки найти путь к Богу. Ходит в церковь, молится, делает добрые дела, и отдает пожертвования. Но есть барьер. Грех. Слово грех пишем парафином до начала программы. Можно его немножко посильнее навести. И только художник будет знать, где оно написано. Его не видно. Для удобства можно простым карандашом поставить его границы где оно написано. Зрителям это, будет, это не будет видно. После этого мы на кисть берем черный замес краски и проводим линию. Барьер. Профиновые буквы, приготовленные заранее, они проявляются. И всем становится очевидно, что написано слово ⁇ Грех ⁇ Бог разрушил этот барьер. Он пришел с неба. Он умер на кресте. Пролил свою святую кровь. чтобы простить и спасти, потому что Он очень любит нас.